Меня зовут Антон Федорец, я кандидат психологических наук, занимаюсь психотерапией и онлайн-терапией, терапевтическую практику веду с 2011 года. Как ты попал в профессию? Мне было сложно общаться с людьми, я хотел разобраться, понять, почему мне сложно, а другим нет. Я еще в старших классах начал ходить к психологу, это был специалист по НЛП, и оказалось, что многие причины, почему мне так сложно, лежат еще в детстве. Так получилось, что мы часто переезжали с родителями, и я посчитал, что за ну, свою жизнь я поменял около девяти школ. Каждый раз мне было сложно адаптироваться к новому коллективу, находить друзей. И это каждый раз новый стресс, новое, новое общение, и так я как-то выбрал не, не сближаться с другими, не, не привыкать, потому что мне было страшно, что я снова потеряю, потому что каждый раз как-то я вроде что-то уст... выстраивал, какие-то отношения, мне нужно было ну, переезжать и снова выстраивать, и так я как-то отдалился, и это стало тем камнем, почему мне сложно приближаться и строить отношения с людьми. Я помню, тогда впечатлился этому в работе с психологом, но ну, обнаружению, почему мне сложно строить отношения. И я решил дальше изучать, углубляться в этом вопросе, в познании себя, и я так решил стать психологом. В каком направлении ты работаешь? И в двух словах расскажи, что это за mm -hmm. направление? Я изучал разные направления психотерапии, транзактный анализ, гештальт, экзистенциальные подходы. Сертифицирован я как гештальт-терапевт, а ближе всего по духу мне экзистенциальный подход. Это про смысл, про основание наших ограничений, про свободу и одиночество. Это скорее направление вопросов, а не ответов. А гештальт-подход — это методология, в которой можно и раскрывать эти экзистенциальные данности. С какими темами ты хорошо работаешь? Я работаю с темой одиночества, это когда я не понят, не услышан, когда нет рядом кого-то близкого и мне больно от этого. И часто это феномен не сепарированных незавершенных отношений. и когда удается это обнаружить с клиентами, найти и выяснить, с кем это связано, то тогда это одиночество оно перестает быть негативным переживанием, а становится уже скорее ресурсом. Также мне интересна тема отношения с собой. Моя диссертация была посвящена этой теме. Это про свободу быть собой в отношениях. Мы чувствуем несвободу, когда ощущаем, что наше истинное «я» не принимается окружающими. Например, если в детстве ты, когда говорил правду, и тебя за это наказывали, и тогда ты методом проб и ошибок научался говорить либо неправду, либо молчать. И, и таким образом усваивал опыт, что ну, такой, какой я, он не принимается, он неудобный другим. И тогда я буду скрывать себя. Буду стараться быть удобным для родителей или принятым, и так формируется свое ложное я. И отсюда все проблемы с самооценкой, с уверенностью в себе. И если удается об этом поговорить на терапии, выяснить, и тогда это меняется, и меняется свое отношение к себе, и улучшается жизнь, это здорово. Также я работаю с представителями ЛГБТ-сообществ, с специфическими для ЛГБТ-клиентов темами, такими как coming out или интернализованная, то есть внутренняя гомофобия, непринятие своей ориентации и с другими ну... Темами, которые волнуют нас всех. Вообще, я считаю, что трудности или потребности ГБТ-клиентов в психологической помощи связаны не с ориентацией, а с положением в обществе. У нас остается сильное гомофобное общество. Это усиливает социальную изоляцию. Что для тебя психотерапия? Встреча с самим собой, узнавание себя. И это про смелость, про прямую встречу со своими страхами и болью. Когда мы думаем или говорим кому-то о своих переживаниях мы, или страданиях, мы боимся, что это будет воспринято как слабость или уязвимость. Но как не парадоксально, как раз когда я говорю об этом или работаю про это, то я становлюсь в этом месте сильным, я меняюсь, это улучшает мое качество жизни, я становлюсь гармоничнее. Под какой саундтрек я бы закончил фильм о себе? Флюм. Never be like you.